Юлія Шаповалова та Микита Щербина у нас в студії не просто так. Привіт, доброго ранку. Доброго утра. Давайте з серед безлічі ваших проєктів виберемо той, який на сьогодні найактуальніший. І власне дійсно на сьогодні, 2 липня, відбудеться вже друга зустріч вуличного лекторію. Але найперше, давайте згадаємо про першу ту, яка вже відбулася. Ну і з'ясуємо, що це за проєкт. Уличные лектории – это лекции от интересных людей в очень уникальных местах нашего города. Это лекции на открытых площадках, в скверах, в парках, на пляжах, в очень интересных дворах, где собираются Множество молодежи, лекции все бесплатные. Мы стараемся делать лекции раз в неделю, раз в две недели. Прошлая лекция у нас была Анастасия Садовникова. Это девочка из Питера, у которого у нее был тур по Украине. Она рассказывала про фандрейзинг. У нее своя организация, которая называется Ночележка. Эта организация около 15 лет, и они помогают бездомным людям найти свою работу, найти жилье, то есть социализироваться полностью. И фишка Насти в том, что она с помощью фандрейзинга, с помощью различных акций привлекает в свою организацию очень большие суммы денег. И она рассказывала ребятам, как в обычный социальный проект можно привлечь инвестиции. Лекция очень так хорошо зашла, было много людей, около 40-50, было много вопросов. За яким критерієм обираєте ось власне цих цікавих людей, де їх шукаєте? І з якою метою, ось якщо Настя розповідала про нову таку практику, ну в Запоріжжі вона навряд чи існує, то запрошуєте людей якраз з цією метою, щоб вони із запров... ну, чи допомогли, чи посприяли запровадженню тих речей в нашому місті. На самом деле у нас будут встречи с совершенно разными людьми, не обязательно на тему развития там, социальных проектов или еще чего-то. Изначально наша идея была такая, что наступило лето, и почему бы не совмещать отдых с приятным вре времяпрепровождением и с неформальным образованием. И мы подумали о том, что есть очень много классных мест в Запорожье, но не все их знают. Иногда на пляже собираются, иногда там, не знаю, в парке в каком-то самом, дубовой рощи, например, центральном. А есть места такие, ну, очень интересные. И мы думали совместить эти интересные места с интересными людьми. Следующая встреча у нас, которая будет сегодня в парке энергетиков с Алексеем Пучковым. Это собственник фабрики «Урожай», которая делает очень вкусные круассаны в Запорожье и хлеб, и всевозможные хлебобулочные изделия. И Алексей стал партнером, ну, «Урожай» стал партнером нашего проекта, поэтому на уличном лектории мы еще всех угощаем круассанами. Вот. И он расскажет сегодня о том, как он придумал этот бизнес, как они начинали, как у него, получается, производство хлеба стало делом его жизни. То что можно нагодовать организм, власне, и мозг так само. Да. Один лекторий, одна тема, один спикер, так? Да. Как долго будет это вашло? Это пока дозвиляет Ну погода? На салито запланировано? Да, и я думаю, еще сентябрь весь будет, потому что июнь был такой прохладный. Я думаю, сентябрь да. даже октябрь, наверное, будет теплый. Мы пока придумали можно... делать, пока будет возможность собираться на улице, пока не будет холодно, не будет дождя. И ищем всякие разные места интересные на открытом пространстве. Например, сегодняшнюю лекцию мы на самом деле придумали сделать на крыше завода, на фабрике Урожай. И очень-очень там хотели, и полезли туда, и договорились, и все было замечательно, но потом поняли, что ужасно жаркая погода, и на крыше просто все жарятся. Мы очень любим наших посетителей, и поэтому подумали, что лучше мы на травке в тенечке. Но если будет прохладно, например, в сентябре, в октябре, мы на крыше соберемся. Потом, может быть, перейдете в... в но это уже не будет называться уличной лекторией. Залишать эту да. идею, пока саме на свежем повитре, да. лекции и неформальное навчание, саме Людям очень это нравится. Вот мы провели первую лекцию и получили колоссальный фидбэк от людей, отзывы, то, что это очень необычно, нестандартно для нашего города. И людям очень нравится именно то, что такие лекции проходят вот на улице. Это, ну, знаешь, такая атмосфера, как бы вот сразу створюется вражение, что а тебя действительно навчают, тебе зараз поставят тетинку. Да, ты пришел там, и в, ты... в университет куда-то. Да, куда да, А здесь ты как бы на такой тусовке классный. Плюс у нас стоит всегда большой кулер с водой, стаканчики, вот круассаны. И у нас мы всегда перед лекцией говорим, что у нас ну, свободное перемещение, да, кто-то захотел воды или круассаны, подошли, взяли. И у нас парень на прошлой лекции говорит, ребята, можно передать круассаны. Мы взяли две коробки, запустили, передали эти круассаны, и это очень классно, то есть людям это очень нравится. На уже же вишене, что бы было в примещении. не ось да. здесь да. на те формальности. А еще наша идея в том, что привлекать внимание таким образом, то есть если даже какие-то прохожие мимо будут идти и будут видеть, что что-то происходит, мы совершенно не против, чтобы люди к нам присоединялись и там брали коврик, садились и слушали вместе. Абсолютно есть... открытое мероприятие. У нас есть очень красивая такая фанерная табличка, уличной лекторий написано, мы ее так ставим, и да, люди, когда проходят мимо, такие, посмотрели, что-то подошли. Кого-то, на самом деле, заинтересует и заимствует. Да. Какие еще места выгадали? Вот на даху планували парк энергетики енергетик, уже облюбовали. Какие еще есть я Вот у нас в планах? будет э, в середине ию, июля, в середине июля будет лекция на территории завода. Это будет Паулина Милинаускина, девочка нашего возраста, 22-23. Она закончила университет в Дании по техно искусству и технологии. И она будет проездом через Украину и расскажет о современном искусстве, о технологии, о различных перформансах, которые происходят в мире. Очень интересная лекция, и она покажет свои проекты в, в современном искусстве, как они реализуют, как в Европе молодежь э, интегрирует технологии в искусство. Вот такая будет лекция на территории завода. Слушай, это ну дается беля воды, но не остается в лоб на погано. Будет, обязательно. И, да. Я думаю, что и на набережной, и на Хортице в том числе. Просто вот ближайшие встречи мы выбираем более-менее, чтобы недалеко было ездить, но Хортица это вообще очень такое приятное место, хорошее. Обязательно там тоже соберемся. Хтось із спікерів, ось якщо так розкрити трохи наперед плани, хто ще буде, кого можно буде почути? Он будет Пауліна. Кто угу. еще будет? И Еще приедет к нам а, с Алексей Толкачев со всеукраинским туром. Это писатель, футурист, м, очень Режиссер. интересный человек, который снял короткометражку фильма украинский. И он сейчас ездит по разным-разным городам и приедет в Запорожье, в том числе мы его пригласили. Вот мы его лекцию тоже организуем. И будет э, эта лекция совмещена с показом его фильма короткого. Вот. Но ну, это уже будет какое-то такое место, где будет, можно будет возможность повесить экран и проецировать этот фильм с колонками. И на самом деле нам сейчас mm -hmm. пишут много людей, которые ну, их интересует этот проект, и они говорят, вот, а я вот специалист в такой-то теме, не могу ли я с этим выступить? То есть уличная лектория, в принципе, открыт mm -hmm. для сотрудничества, для тех людей, которые хотят поделиться какой-то интересной информацией или передать свой опыт молодому поколению. Самая главная наша идея, чтобы этот проект делался не только нами организаторами, но и всеми участниками. Поэтому на мероприятии мы говорим первое: предлагайте ваши локации. То есть вот люди нам прям пишут, и мы вот ждем отзывов от них, чтобы они написали, а давайте в следующий раз соберемся там-то или там-то, и мы это организуем. И в то же время мы просим, чтобы участники говорили нам, кого они хотят, чтобы мы пригласили или рекомендовали. И мы обязательно отслеживаем очень интересных людей там в Фейсбуке, еще где-то в интернете, на сайте, и прямо им пишем напрямую, и приглашаем. И самое удивительное, что соглашаются. Настя Садовникова, которая из Питера, она не планировала ехать в Запорожье, то есть у нее там были другие города, но мы с ней списались, и она говорит, окей, из Киева заеду к вам, мы поеду, поеду вам. потом дальше. Тобто, ну, абсолютно нескладно договариваться. И не вот да. Запорижья вас в этом плане подивувало, порадовало, или это была ожидаемая реакция, что на вылеченной лектории вот так потянутся, примутся ну, абсолютно сразу? Ну, мы были заранее, да, у нас была какая-то уверенность процентов на 80-90 даже, то, что люди ждут, ну, ждут такого проекта, им будет интересно. У нас уже довольно-таки большая аудитория за несколько лет в наших других проектах, и нужно было предложить им что-то новое. Вот как бы предложили, им понравилось. И мне кажется, но ну, с каждой лекцией будет людей больше именно новых, которые вообще не знают, что такое уличный лектория, что такое Edison Space и чем мы вообще занимаемся. Никита, расскажи еще, пожалуйста, про организатора фестиваля, который мы тоже пригласим Фудфеста. А, mm -hmm. у нас будет в сентябре. Вот все те mm -hmm. все фестивали, которые ввожу, да, уже около двух лет. там... Uh, множество фестов uh, мы берем у киевских ребят и uh, в сентябре приедет Инна это организатор фестиваля Food Fest Travel Day вот которые недавно прошли она будет рассказывать о том как uh, она создает эти фестивали как эти фестивали становятся международными то есть очень будет интересная тема именно от создателя вот этих международных фестивалей я как раз вот все это еще происходит в Запорожье можно будет из наихероших уст да почути. да узнать ты... как mm -hmm. это все из истоков начиналось в каком еще э, більш детальніше про формат саме лекції. Як довго триває? Засидел, до ночі того разу? Чи є якісь обмеження? От наскільки ця хвиля захоплює людей, що вони від ну, такого навчання і пізнання не хочуть відволікатися? Ми пройшли Прошлую в которую ми придумали, це вже була перша встреча, і ми назначили на 6 часов, по моему да? да. И придумали место Кострова возле Дворця Пионеров. И когда мы это придумывали, было достаточно прохладно. Но когда мы в 6 часов пришли туда, это была такая жара, неимоверная, просто нереальная. Но все очень быстро переформатировались. Мы нашли в тенечке лестницу. Прямо там рядом. Все-таки перешли лестница. и сели на лестницу, хотя мы планировали сидеть культурно на, на лавочке. И, в принципе, когда закончилась лекция, где-то длилась полтора часа, очень многие еще не расходились, а общались с Настей дальше и задавали ей вопросы. В этот раз мы решили сместить время начала нашей встречи. То есть сегодня мы собираемся на 19.30 аж, думая о том, что... Поднимает, вот, ну, да, спуток, чтобы было не так жарко. Пойдем уже и... лекторий в ночный уже такой лекторий. Мы тоже думаем, с подсветкой какой-то, да. С овнищами, с посаденьками какими-то. Кстати, хороша ідея. Да, так, але круто. потрібно щось думати з комарами, тому що я думаю, вони не дадуть провести лекторію. Вони сьогодні візьмемо спеціальну пшикалку. В принципі, да, сьогодні є всі шанси у вас для того, аби якось це перевірити. До речі, ще раз нагадаємо, що це буде відбуватися сьогодні о 19.30. Так усі, хто бажають, можуть завітати вхід вільний. Да, mm -hmm. в паркі енергетиків. який з збоку від платини зразу. Mm -hmm. Кстати, об там паркі мало хто знає. Вот недавно там ну, тоже было биотропль. мероприятие, да, и многие люди, там, мои знакомые, друзья спрашивали, ой, а где это будет мероприятие, где этот вообще парк, что это за парк? И на самом деле я всем очень рекомендую посетить этот парк, он очень интересный, он такой, там, ну, архитектура, там даже, по-моему, есть летний, театр, летний кинотеатр, такой полуразрушенный. Ми теж кстати на ньому глаз положили, хотімо щось реалізувати. І в этом кайф, коли ти реалізовуєш такі проекты, такі лекції в таких містах, о котором ну немногие горожане знають. Ну от все сприяє абсолютно тому, аби знайомитись з новими людьми, аби обмінюватися цією інформацією. До речі, після першого лекторію щось ще помітили, що потрібно було б змінити. Ось ви говорите, що є дуже активні відгуки, одразу ж тут же живо реагують люди на те, що відбувається, і самі ж свої побажання якісь можуть додавати. Что еще хочется, ну, может быть, до або какую-то идею подкинула после первой лектории? Ну, будем только ну, думать о том, как приглашать более интересных людей, которые в обычной жизни бы, может быть, и не приехали, и не встретились, или, может быть, там, не знаю, платная была бы какая-то их лекция, мы хотим договориться бесплатно. За кордонных да, у нас, у нас был, ну, не в рамках уличного лектория, а вот был Гриша из Google, Uh -huh. У нас лекция была да с да, сотрудником с Google, менеджером, контент менеджером, который работает в Дублине, в Ирландии, в компании в Ирландии. Google. Uh -huh. Да, uh -huh. тоже That's все были в восторге них, да. и вообще все ну, удивились то, что о, как, как, как вообще как вам удалось его сюда заманить ну, за Ну известно на распевает, а, а из Секретов, не кстати, испытаешь? нету. Это все это вот у нас прост. многие спрашивают, это очень просто, это все общение. Uh -huh. Все, это вот Нетворкинг, общение, привет. А, если у тебя знакомые, а посоветую нам того, uh -huh. то да, вот ребят, это все очень легко и просто это Facebook, Контакт, мобильный телефон, и это все очень быстро находится. Главное просто хотеть и, э, знаешь, как вот запрос правильный посылать. Вот, очень хочется. И когда такой интересный проект, он социальный, он развивает людей, очень много людей присоединяются к нему и хотят помочь тебе э, поделиться какими-то там связями, поделиться знакомыми, друзьями, которые, знаешь, такие социально направленные, с удовольствием приедут и расскажут. сразу же походят. Да. Им этом... только по кличи, и они сразу приезжают. вам дуже за вашу цікавість живость и за Що її Спасибо. усім навколо передаєте на вуличини лекторії? Сьогодні можна в парк енергетиків прийти на 19.30. Можливо, ми вже тут вигадали, що все це затягнеться до ночі з якимись нічними посиденьками, але в будь-якому разі це буде неформально і цікаво. Так само, як і в нашому ефірі. Далі ми продовжуємо і переходимо до сніданку нарешті.